Добрый день, и с вами вновь сегодня Артем. Хочу с вами рассмотреть ремкомплект стрелового распределителя бетононасоса Putzmeister. Набор состоит из таких уплотнительных резиновых колец. Здесь у нас представлена схема, и каждое уплотнение у нас пронумеровано. То есть по этой схеме мы можем определить, куда это уплотнение подходит. Если вы занимаетесь ремонтом стрел, бетононасосов, рекомендуем вам приобретать такой комплект. Артикул этого комплекта 47 17 10. До новых встреч!